Всем привет, друзья! Сегодня мы выбрались на пруд. Решили половить щуку. Погода, правда, нам не благоприятствует. Сильный ветер ужасный. Думаю, наверное, зря мы приехали. Но если приехали, надо будет пробовать ловить. Вот прячусь от ветра сейчас. Просто нереальный ветер. Сейчас подойдем к воде, я вам покажу, какая волна. Но мы все равно выйдем, попробуем половить что-нибудь. Я думаю, мы поймаем сегодня рыбу однозначно. Хотя и не погода, но я думаю, будет рыба. Так что, ребят, смотрим, не переключаемся. Встретимся на воде. Вот такая вот погода сегодня. Ветрище. Сейчас микрофончик подзакрыл. Я думаю, вам слышно будет. На пруду волна. Ну, будем пробовать. Никого нету. Мы одни. Приехали мы троем. Дед с нами и Максим. Все, погнали. Идем на точку. Ветерок сегодня радует. Некомфортно будет ловить. Ничего, сейчас встанем. Будем кидать по ветру уже. Сегодня ветер обещают 7-8. Порывы до 11. Так что будем пробовать. Да, дует хорошо. Так, ребят, встал на место. На точку, вернее. Будем пробовать. Да, ветерок некомфортный. Ну ничего, попробуем здесь. Прошлая рыбалка здесь хорошо отловился. Посмотрим, что здесь у нас. Да, погодка сегодня не ахти. Но мы не отчаиваемся. Будем пробовать. Будем ждать щуку. Перемещаться будем сегодня реже. Будем выхода ждать. Но сегодня погода пасмурная, ребят. Так что я думаю, будет щука. Также будем экспериментировать с цветами. В приоритете у нас зеленый и фиолетовый цвет. Будем пробовать и другие. Что у нас там есть, то будем пробовать. Попробуем в берег кинуть. Да, выдувает дугу конкретно. Хорошенькая. Да, иди сюда. Есть, ребята. Есть. Нашел я ее. Вот так. Не пачкай, не пачкай. Всего у меня есть пачка. Так. Стой. Какая ты сильная. Хорошо заглотила, ребят. Очень хорошо. Ай-яй-яй. Зараза такая. Все.
такая первая у нас щучка есть. Нарисовалась. Первая есть. Да, пальцы она кусала мне конкретно. Сам виноват. Так. Ну вот. На такую приманочку зацепилась. Вот, видите. Пальцы кровоточат прям. Приготовлю-ка я щипчики на будущее. И держать ее некомфортно, она сопливая, зараза. Так. Все, ребят, продолжаем. Сейчас я приготовлюсь тут. Остановлю кровь. У меня прям текет пальцы. Прям. Нормально. Все, погнали. Ой. Вытащил еще одну, ребят. Ветер ужасный. Снимать вообще нереально. Стой, стой, стой. Ну, такая щука. Еще одна попалась. Фух. Да. Сегодня со съемками вообще тяжело. Сильный ветер. Грести вообще невозможно. Вся лодка мокрая. Захлестывает периодически. Ну вот так, ребят. Снимаю с одной камеры. Просто нереально. Ветер. Отворачиваешься постоянно. Ой, ужасно. И захлестывает, ребят. Просто захлестывает. Ну вот, вторая рыбка у нас в копилке есть. Так, сейчас это посажу. Все, сиди. Сегодня конкретная непогода. Вот такая щука. Отлично. Ветер сильнейший. Просто нереально. Фу. Камера не передаст такое волнение, но лодку захлестывает водой. Уже задолбался вытирать тут все. Сумку намочил. Полностью мокрая. Пока доплывал до этого места. Поменял я мест 6 уже. Не поклевок. Вот сейчас переместился. Первый заброс. И взяла прям подлодка неожиданно. Начал выматывать. Но с ударом хапанула. Ну нормально. Погнали дальше. Вот такая приманочка. Попробуем на нее. Двух. Да я вот сейчас только вытащил, встал, бам, прям под лодкой. Да тут глубоко. Да. Прям под лодкой ударил.
О, ветрище, да? Ветер сильный какой. Тиогу сейчас проэкспериментируем. Да, воды в лодке уже немерено. Ну как немерено, я полотенце подстелил. Потихоньку впитывает все. Давай третью. Я думаю, хватит издеваться уже. Вот и травка опять пожаловала. Вон ребята подъехали с берега, пытаются что-то поймать. Вообще, там миляк где они стоят. Рыбы там точно не будет. Там метров, наверное, 8 до берега по щиколотку. Ну все, отрыбачились, ребят. Рыбу мы поймали. Сейчас я вам покажу, какой улов у нас. Ветер нас выгнал, не дал половить толком. Слишком дует, захлестывает. В лодке полным воды было. Просто нереально сидеть. Хорошо полотенца были. Воду хоть можно было собрать, хоть как-то. Ну вот решили завершать. На котлеты мы поймали. Так что все отлично, ребят. Все, всем пока. Встретимся на рыбалках. До новых встреч.